Ребята, я что, один такой? Кто не знал, что существуют роботы-пылесосы мини-формата? Давайте посмотрим, что это за чудо. Вот этот малыш, мини-робот-пылесос, просто переворачивает представление о чистоте, настраивается за секунды, а потом просто запускаете его в бой. Он скользит по полу, как фигурист по льду, собирает пыль и грязь без единой заминки. Скажем, до свидания, тяжелой швабре, и здравствуй, свободному времени. Это так просто, что справится даже ребенок. Но это наш с вами секрет. А теперь послушаем, что говорят довольные пользователи. Невероятно, сколько времени я теперь экономлю, прямо как в сказке. Зачем ждать? Закажите свой мини-робот-пылесос уже сегодня и превратите уборку в легкий ветерок. Жмите на ссылку ниже, и пусть робот работает за вас.